3 ноября мы выехали из Горно-Алтайска в Кокшаргачский район для проведения учета Архара и Сибирского горного козла в приграничной зоне. Мероприятие это проходит по инициативе Международной ассоциации Ирбис. Проводится оно ежегодно. Проведение учетных работ в этом году несколько осложнилось по климатическим условиям, что выпали снега, хотя здесь обычно малоснежные места, но в этом году все несколько иначе. В Кокшаргаче прошло координационное совещание, были скоординированы планы работ сотрудников Тувинского заповедника, Сульгемского национального парка, Алтайского заповедника и монгольских коллег. На следующий день мы поехали на первую точку учета, это северная оконечность зоны нашей ответственности, это территория Алтайского заповедника. Но, к сожалению, мы не смогли туда добраться из-за того, что не смогли преодолеть брод. Река оказалась непреодолимым препятствием для нашего автотранспорта. Взяли, но... Хапанул, воздухан. Тросик кидайте! Давай это. Проще лопатой разгрести. Как я на островок выехал, я тормозя. С вызволением из ледяного плена. Дверь надо открыть, чтобы вода стекла. Другой дороги туда не было, поэтому нам пришлось вернуться. Пришлось ремонтировать машину после преодоления брода. Ну, на следующий день мы отправились на другую точку. Решили начать с южной оконечности нашего участка. Поехали в урочище Богуты. Дорога туда была непростая, глубокий снег не позволял легко преодолеть. Технике было сложно преодолеть снежные заносы. Выручало то, что у нас было 2 машины. И периодически приходилось то одну машину вытаскивать, то другую. Но к вечеру мы все-таки добрались до нужной точки, откуда мы на следующий день пошли по 3 маршрутам. Юра, доброе утро. Доброе утро. Как вы там, не замерзли? Ну, ночью похолодало у нас. Ваша система работала? До плюс 14 похолодало. А, это не считается за похолодало. У нас было тепло, когда плюс 5. Доброе утро. Да. Ладно, удачи вам. Вам тоже. Ну, наша задача понятна. Смартфон Миши, если что. Ага. Хорошо. Будем смотреть в бинокль во все.
Ну, мы являемся добровольцами добровольческой экспедиции по следам снежного барса. И в этот раз, да, нас пригласили еще поучаствовать в проведении отчетов. Ну, конечно, очень рады и признательны такой возможности. К сожалению, конечно, в полном объеме учета не удалось провести ввиду погодных условий. Но, тем не менее, будем надеяться на хорошее. Я пойду вот сюда, вот туда. Ага. Галинка. Удачи. Спасибо. Вот это морозная свежесть, да? Да. Ехать на морозе. Мы сегодня на Богутах, не летаем совсем, ходим только пешком. И вот сегодня мы покорили эту небольшой пупырь, с которого сейчас будем снимать. Лагерь наш вон стоит вон там, под горкой, внизу. Сколько мы прошли, не знаю. Но там озеро, здесь везде речка замерзшая. Где-то вот там вот виднеются тропы на приближении. Учет Архара и горного козла имеет большое значение, поскольку это Архар сам по себе является краснокнижным видом, а сибирский горный козел является важным объектом охоты ирбиса. Классные козерога, стадо. Я их увидел издалека, снял, сфотографировал, записал, все. Потом подхожу ближе, они стоят. Я еще ближе, они стоят. Я уже вот так вот, короче, они там за рекой, а я здесь. Я уже вот так вот с ними поравнялся, они стоят. Ну, я туда ушел, то есть еще часа, наверное, полтора-два, то обратно час. Короче, часа через 3 прохожу мимо, а они, блин, все стоят. Они, короче, там 15 метров еще поднялись, чуть повыше, там, и метров на 200 ушли, короче. И так и стоят, и на меня опять-таки смотрят. А, это то, да, ну ладно, что. Я вообще, классно было. На этих 3 маршрутах мы встретили 2 стада сибирских горных козлов и одну небольшую группу архаров. Из-за сложных снежных условий нам пришлось несколько изменить маршруты, нам пришлось вернуться назад.
Погодные условия были крайне критичными и ехали буквально как в молоке. Не видно ни дороги, ни горизонта, ни неба. Все было одного цвета. И нас выручали опыт водителей и навигаторы. По пути у нас случилось непредвиденное обстоятельство. Мы сломали колесо, из-за чего нам пришлось ехать обратно в Кушагач, провести ремонт. И на следующий день мы вновь попытались выйти к следующей точке учета на озеро Киндиктикёль. Но, к сожалению, мы также не смогли туда пробраться из-за глубокого снега. Дорога вся была переметена, и снег нам не позволил проехать. Поэтому мы вынуждены были раньше времени прекратить наши учетные работы. Ну что, мы приняли участие в учетах, в осенних учетах Аргали, пограничной территории, Россия, Монголия, 2 республика. Организатором учетных работ является Международная ассоциация Ирбис. На месте координатором проведения учета выступали сотрудники Сульгемского национального парка, которые нас любезно приютили в своем офисе. Как вот погодные условия, да, как там вообще там климат. Да по-чехачевски все. Нормально, все как положено. То есть ничего сверхудивительного не открыли для себя. Бывает и вот так. То есть, бывает и вот так, да. Бывает похуже, бывает получше, а бывает и вот так. Поэтому